Полина Аджасановна Кималова, цыганка. Родилась в 1954 году в Джанкое. Выросла в кочевой семье, кочевала до 16 лет. Получила архитектурное образование. Однако по специальности не работала. В феврале 2012 года основала цыганскую общину. Является ее председателем. Я председатель цыганской общины. Кималова Полина Джасановна. Общину организовала в 2012 году, в феврале месяце. Все связано с тем, почему я ее организовала. Ну, вообще-то я была и в техникуме организатором любила вот такие вещи организовывать, вести конференции профсоюзные. В основном я была в профсоюзе, правком. Был большой снег. Вы, наверное, помните в Крыму, да? В 2012 году. Помните, снег большой. Позвонили мне цыгане Шанхая, просто вот район такой есть, называется Шанхай. И сказали, я одна у них грамотная, больше нету таких. Вот. Я им пишу всякие заявления, я им на пенсии ходатайствую. Они мне вдруг позвонили и сказали, приехали детей отбирать. Я говорю, как отбирать? Вот так. Я говорю, а кто там? Они говорят, женщины много. И милиционеры. И еще какие-то мужчины. И я поручилась. Я спросила. Это был опекунский совет, который создан в нашей стране, в нашем государстве. Который проверяет, как живут дети, как их кормят. Но они еще проверяют мебель, проверяют обувь, проверяют, ну, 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 чтоб все было. А там все не может быть. И тогда я, чтобы юридически быть защищены, вот, защищена моя вот цыганская национальность, моя община. Тогда я решила сделать вот эту общину. Пошла, попросила, начала ходить, начала делать. Условия поставили. Если будет печь, печка в доме, конвектор не устраивает, в холодильнике еда, стол для каждого, тогда мы детей отдадим. А что случилось? Мы детей сразу спрятали? А ночью позвонили мне, что приехал Беркут. И забрали. Ну, и вот я собрала их. Мы построили печь за ночь. Мы купили две тонны угля. Я понесла, я живу по не так, немножко. Пять ковров. Детские кровати. Вот. Столы и стулья. Диваны. Обои. Все поклеили. Не, верьте, вот хоть как хотите. Это было за одну ночь. Это было за одну ночь. Мы там не домик, а дворец сделали. А детей нам не возвращали целый месяц. И мы все ждали, мы сидели, ждали. Старших детей я боялась, чтобы не отправили в Испанию или в Америку. И я бегом побежала в прокуратуру, побежала в Нарсуд, побежала в горосполком вместе с их папой. Младших оставили в больнице, старших отправили в какой-то детский дом. Мы еще не знали толком, мы не верили. Мы думали, их уже нету. И тогда мне вручили решение суда. Там уже было решено отобрать детей. Если родители не вернут денежную компенсацию, посадить. Вот так. Тогда мы начали, цыгане, собирать деньги для этих родителей. Ну, немножко негативные они. Ну, не все же цыгане нормальные. но ну, и среди русских есть ненормальные. Но они не убийцы, не наркоманы. Не серийные такие вот страшные, жестокие. Ну, не могут быть жестокими, если у них семеро детей. Вот так вот. Мы ромы. Мы ромы. Мы отличаемся от татар. Одеждой законами своими. Вот мы, мы живем еще, есть у нас свой закон, свой обычай, то есть обычай. Но это узаконенные обычаи, что женщина должна ходить только в длинном, что женщина должна выходить только за русского замуж и только честной. Ой, это за циана замужем. Из За русского нет. А татары, смотрю, же и в брюках, и стрижка, вот узбеки, они узбеки оттуда приехали. Мало, мало их. Вот еще вот эти, как его, курды, турки, вот эти еще придерживаются. Есть там в платках ходят женщины, длинным, с длинным рукавом.